Ничего, и ты да. не поедешь, то что, да. вот, что еле машина доехала, стреляют, он сейчас сразу уедет. Царство небесное. Не сразу похоронить, да? Да, вы тут, мы вас брать не будем. Я не курю. Где второй. Родители с таким обращением. Прости, я надеюсь, что вы сидите. Я чтобы вы поехали уже в поехал. И ключи поднимите. Я нашел ключи. Все, закрываем. Там <свят> не надо? я Почему? Почему? не надо, Почему? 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 если, что, если, разбил, если разбил, а Почему? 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 поедет. Если Почему? от Почему? Почему? Вернусь за тобой. Ты главное все, старца небезли, мы поедем. Это ноги упали. Сколько лет вы такси работаете? Таксистом? Три. Три года. Да, летом было. Потому що пошар машину не знайду. А головне, що там його ждуть, він прийде та що да, да. з ним здіймає. Ті двоє людей загинули у Запахмутці. Забахмутка це частина міста за річкою, де подекуди вже сіра зона. Російські військові зруйнували міст і постійно обстрілюють переправу. Тому туди не їздять рятувальники, поліція чи швидка, син загиблих, попросив місцева. дела батьків, аби передати ритор. А до этого кем работал? озеленение города. А вы коммунальщики. и вас да. перекинули на эту да. работу? Да. Те, кто справляется. А как вам взагалі с этим? Ничего страшного. Страшно. А Какая разница? Кому-то шага все равно хорошо. Не буду уже в огородах хоронить. Да, есть, особенно по забахмотке, что в огороде. Были такие случаи. Пломперы захоронения. Mm -hmm. Ше за Бахмутка, а й увесь Бахмут. Зараз це поле бою. Тут українські військові відбивають штурми найбоєздатніших російських підрозділів впродовж п'яти місяців. На перший погляд може здати, що воно заповнене військовими, але у вцілілих холодних квартирах, за підрахунками влади, залишається близько 10 тисяч людей. Крова собираю, видите? Книги, дрова вот этот повыбрасывали, взрыв был. И вот тут сохли и топим печку. Вот, вот понятно. Сейчас я на бабушке познакомлю. Рюба, принимай гостей. Заходи. Просто говорите громко, потому что у меня глушило, плохо слышу. Хорошо, хорошо. Вот эту печку топлю, буржуйку. Ну, чай, кашу. Вот это такая еда. Дров нет, чтобы топить. Где тот уходит, вот тут вот, эти развалины, собирает. То окна битые, то еще что-то. И вот это наколет, и вот это этим топит. Греемся так. Дедушка любит тепло и говорит, я, мне на улице теплее, чем в хате. Ну, он, пока я с вами говорю, наверное, уже потухло. Ой. А там у нас не прогревается, потому что стекол нет. Там тоже ж я говорю, это самое В общем. Э, спим, конечно, так укрытые. Ну вон там дрова. А там сверху плиточки. Ага, а хорошо, там дрова. Хорошо. О, мы в моем жиле. нема никого. А. У Бахмуті продовжує працювати поліція та загін рятувальників. Також у місті залишається швидка допомога та з десяток лікарів, які розсереджені пункт закладам у різних районах. Здрастя. А ви корочу? Да, да, так. Да. А посмотрите, какой дозирок. Что вы ее понимаете? Ну, Ты думаешь, коробочка осталась или нет? Нет. Ничего не осталось. И пластинки не осталось. Нет, нет. Даю десятку. Ну вы смотрите. Помогает, окей. Не помогает, значит две таблеточки. А -а -а. Окей? И капельки. А -а -а. Сердечные. Хорошо? Инсуль, да? Сунь, него в анамнезе а -а -а. еще. Ленчик, позови, чутик. Они там за справочками о смерти. На работу в поликлиника в плане выдачи справок о смерти. Мы их выдаем каждый день. Вы похоронили уже? Да. Отлично. Теперь вы идете в ЗАГС. ЗАГС находится не в нашем городе. Для дальнейшего оформления документов. Вы должны выехать в Покровск, Павлоград. Краматорск, куда-нибудь. Mm -hmm. У нас просто ЗАГС выехал, он не работает. Mm -hmm. угу. Дальше вы оформляете уже именно свидетельство о смерти. Mm -hmm. Mm -hmm. Mm -hmm. А сколько вы таких доведов как на день? В день? Одна, иногда будет одна, а иногда десять. Mm -hmm. А вы зараз в одном кабинете Да, Буржуйки ж две не поставишь. Там все равно, конечно, такой очереди ж нет. Прям что 50 человек пришло сразу. Бывают обстрелы, и обстрелы сильные, то мы закрываем амбулаторию. Как бы люди там не возмущались, я говорю, ребят, ну давайте обстрел, мы с вами спустимся в убежище, переждем обстрел, вернемся в амбулаторию, я допишу справку там о смерти, выдам медикамент. Давайте себя беречь. Ну завтра справка о смерти даже мне будет выписать никому. И люди не понимают. Да. Ну, в центре. Пошлите еще. А сколько людей всего? Пять. Mm -hmm. Тут ребенок. Mm -hmm. а какие фактически работают, кроме вашей? Первая в центре mm -hmm. и вторая на поселке. Три амбулатории mm -hmm. работают mm -hmm. по, городу. по городу. В каждом амбулатории есть врачи и медсестры каждой амбулатория установили буржуйки, привезли дрова. Спасибо ребятам Мчс попросила, дала талон, они привезли мне какую-то часть топлива, чтобы генератор здесь запустить на холодильнике. Генератор запустить на холодильнике в центральной поликлиники на инсулины. У нас вакцина лежит детская ковид. У нас осталось тут тогда. Ну, ну все. все. У меня семейных врач... докторов осталось три человека. Ну, на втором уровне пять человек. Ты скажи, что из них Их три. Три. а так два. Окулисты, невропатолог. Все. Все руководители, все замы, все выехали. Вот я одна осталась. И буду тянуть до конца. Загиблих цивільних відвозять на кладовище у сусідній часі в яр. Тут багато свіжих могил. Похорони не проводять. Через небезпеку рідні не завжди приїздять попрощатись. Владою забахмутки це було важливо. Всегда в Бахмуте. Мама была крановщицей до войны. Отец ездит людям там сварить, построить что-то. А сколько лет было? отцу 17 декабря вот юбилей мы праздновали 65 лет матери 55 чаш, лице, да? ну, что, да. отец уже был ранее ранен осколком челюсть пробила не проездил Соседи оставили живность, мои родители кормили курей, свиней, там собаку. Они либо шли кормить, либо они уже шли, как покормили домой. И они были вот как раз в тот момент и точно попало в них. А вы после первого обстрела не думали уезжать? Я хотел поехать, но родители своего дом Кому мы нажмите? Я говорил им, что кому труситься за дом, если потом никому он уже не нужен. Все равно дом разрушили, чай убило. Ты не хочешь выезжать? Попробуй до родственников выжить. Дедушка с бабушкой я спрашивал не хотят никуда ехать они по одной улице с вами живут да то есть вот это этот район куда который очень сильно обстреливает да. и они хотят оставаться Ну у них не так часто у них за все время где-то 3-4 было пролета